Вітаю вас сьогодні. У нашій програмі спільна мова йтиметься про шляхи залучення інвестицій, а відтак підвищення якості і стандартів освіти. У нас в студії дуже поважні гості, адже три ректори, один проректор одночасно завітали до нашої програми. Я хочу вам їх представити це Юрій Миколаївич Бардачов, ректор Херсонського національного університету. Професор Вітаю вас. Добрий. Юрій Іванович Біляєв, ректор Херсонського державного університету, професор. Доброго дня, Доброго дня. І Віктор Олександрович Кушкаренко, ректор аграрного університету, академік. Доброго дня, та Олександр Володимирович Співаковський, проректор Херсонського державного університету, професор. Доброго дня. тема у нас дуже важлива і цікава. Я знаю, що не випадково отак разом ви зібралися, тому що вас об'єднує дуже важливий, серйозний і такий цікавий проект. Я знаю, що нещодавно ви повернулися із Франції. І після цього я думаю, що відкриватимуться нові горизонти, як для студентів ваших навчальних, я вважаю провідних навчальних закладів, так і в Херсоні, і в Україні, так і для викладачів. Олександр Володимирович, мені сказали ваші колеги, що ви розпочнете розмову, як все відбувалося, розказувати Дякую. Ну, во-первых, я хочу сказать, что действительно это уникальный проект и в рамках Украины. Это проект, который осуществляется с украинской стороны. Три основных государственных вуза, которые находятся на территории Херсона, Херсонской области. С западной стороны это Королевский технический институт из Стокгольма, а также наши постоянные друзья, коллеги из университета Ницы Софии Антиполис. Вот этот консорциум, его главная задача построить сеть трех университетов в Украине, где можно было бы отработать основные механизмы так называемого Болонского соглашения, при которых мы бы создали общее образовательное пространство, не примитивное какое-то объединение вуза, а речь идет о создании пространства для преподавателей, для студентов, при котором в первую очередь студенты имели бы возможность осуществлять мобильность через получение тех или иных кредитов модулей друг у друга, а э, университеты разработали бы механизмы э, легализации этих аспектов для взаимного признания. Впервые вот такая большая делегация, 16 человек, три ректора, два проректора, э, преподаватели а также технический персонал университетов, которые задействованы напрямую в этом проекте, э, были э, целую неделю э, во Франции, в Ницце, в этом прекрасном городе, э, где мы провели э, совместную работу с нашими коллегами. Там было два ключевых момента. Это момент был встречи с президентом университета Ницца София Антиполис, а также второй ключевой был, второй ключевой момент, с моей точки зрения, это работа в институте, который возглавляет профессор Серж Миранда. Я думаю, что мы более детально на этом остановимся. Но вот эти два ключевых момента, они уже раскрывают, скажем, глаза на многие вещи. Каким образом можно построить интерфейс, связанный с включением студентов в исследовательскую работу. Каким образом построить интерфейс между потребностями рынка труда и университетами. Вот вокруг этого как раз и строилась наша работа. Почему? Потому что... Естественно, никто копировать их опыт не собирается. Но взять лучшее от них да, и определенные элементы реализовать у себя, вот это ключевой момент. Поскольку и для этого были и системные администраторы с нашей стороны и так далее, поскольку вот вот мы должны получить э, серьезные инвестиции от них, от порядка 100 тысяч евро, на которые будет покупаться оборудование. То соответствующее. На проект, да, будет выставляться это серверное оборудование в трех университетах, будет проходить соответствующее обучение, будет построена соответствующая сеть, которая обеспечивает э, провайдер, который, кстати, тоже был э, в университете Ницца. То есть мы начинаем конкретную реализацию того, о чем я говорю. Я знаю, що це пілотний проєкт, тому хотілося почути від кожного з вас, що ви очікуєте, які результати мусять бути, Юрія Я б хотів попередньо сказати про те, що наше зібрання тут, у цій студії, в такому складі не випадкове явище. Саме напередодні нашого відрядження Університет Софії Антіполіс, голова ради репорів Херсонщини, Юрій Миколайович, який тут присутній, проводив засідання спільне. На якому ми обговорювали, обговорювали питання взаємодії наших навчальних закладів тут, перш за все у місті Херсоні. І цей візит є ну, одним із кроків до підсилення такої взаємодії і е, обернення загальних розмов у площину конкретних заходів. Ми змогли впевнитися, перебуваючи у Франції, що потенціалу кожного з наших вищих навчальних закладів є. Нас було там не четверо, там було 16 осіб в делегації і особливо радує те, що це були молоді фахівці, ті люди, які володіють новітніми сучасними наукоємними інформаційними технологіями. І працювати над створенням такого загального регіонального цифрового кампусу на базі наших трьох навчальних закладів вони можуть. Я хотів би підкреслити, що вони не виглядали учнями на фоні тих лекцій, які нам. Читали провідні викладачі професори університету Софіянтиполя з його наукових центрів. Вони цілком і повністю розуміють про що йде мова, і вносять уже на попередньому етапі знайомства з. сместованной сущностью этой программы свои коррективы и свои очень реальные конкретные предложения. Я думаю, что Юрий Миколаевич это тоже заметил и он мог бы и процесс сказать тоже слов. Да, да, я против. действительно восторгался нашими ребятами. На фоне французских специалистов они выглядели моментами даже лучше намного, кстати, не в обиду нашим друзьям. Вот я бы хотел отметить три момента, прежде всего. Первый момент это то, что впервые университеты интегрируются и объединяют свои усилия для э, улучшения качества образования в Херсоне, в Херсонской области. Второй момент, подчеркнуть очень важно, это возможности для студентов новые. Для студентов обучающихся, либо те, которые собираются поступать к нам. Новые возможности получить э, лучшее знание в трех университетах одновременно. Выбрать для себя уникальное, конечно. Уникальное для Украины. Такого нет в Украине. Это будет вот впервые мы в Херсоне втроем это будем делать. И третье, что меня поразило, вот, когда мы общались с профессором Сержем Миранда, это то, что студенты, магистры, уже могут делать очень серьезную международную работу, проект, очень серьезную работу, зарабатывать огромные деньги для своих университетов. Нужно создать только условия для этого. И законодательные, и организационные. Вот Спасибо. это, пожалуй, три момента основное, что мне в душу запали. Александрович. Сказали Ваши <звучит> коллеги, что они пишалися так своими подлеглыми. А как, как, как Ваши выглядают? Я хочу поддержать э, точку зрения или мысли с Ивановичем, Юрия Ивановича, Юрия Николаевича о том, что начало очевидно главное в вот, всех наших отношениях то, что наконец создан Херсонский совет ректору. Уже сказали, что Юрий Николаевич его возглавил. Хорошо, что мы единодушны были в том, что он должен возглавить следующее Создание самого центра э, дало возможность нам наконец не ждать прежде всего каких-то огромных инвестиций со стороны, а заставило нас разобраться в своих резервах, внутренних резервах. Они, как оказалось, при встрече и момент дискуссии у нас огромные резервы, не использованы наши родные наших вузов. Мы сейчас э, повернем лицом к проблеме своих ведущих ученых они начнут по-настоящему сотрудничать. У нас будут общие проблемы, научные проблемы, научно-педагогические проблемы. Ну, а сам выезд за границу, в частности в НИЦу, убедил нас в том, что у нас неплохие резервы и нам не хватало может быть смелости, может быть мы недостаточно были инициативны в том вопросе, что давайте будем вместе решать проблемы. Говорят же, что в Гуртуме батька легче быть. Конечно. Поэтому мы начнем сейчас сотрудничать. У нас будет меньше лишних разговоров, а больше будет дела. И связь за границей конечно поможет нам укрепить и наши отношения, поможет нам расширить круг проблем, которые мы изучаем, улучшить учебный процесс, особенно мне понравилось дистанционное обучение. Я вот сужу по человеку, которого мы взяли с АГРарного университета, слушать нравилось как мальчик. Он все это понимал. Правильно Юрий Николаевич нашел наши представители, наши ученые в некоторых вопросах даже происходили, наших друзей за границей. Но вы понимаете, они не верили в свои собственные силы. А сейчас даже судит можно по тому, что мы, как ректоры, уходили немножко раньше, они оставались там и до полуночи засиживались, и в них были общие вопросы, общие интересы, общие связи. Ну, следующее, что они для себя... Какой серьезный вывод сделали, что надо очень серьезно заниматься сейчас изучением иностранного языка. Вы понимаете, вот мы заметили. на практике. Да, да, да. Мы руководители ощутили. Вот, может быть, Александр Владимирович у нас был, так сказать, вожаком, ему было легче общаться, а мы чувствовали кое-где недостаточно. Не, но мы между собой на французском общались, вы да. Нам-то проще между собой, лист, но мы лист, с фран... французами трудно было <laughs> общаться, на поэтому, французском, да? Да. поэтому мы пришли к выводу, что не для себя нам то изучать, кому-то может быть и познавать уже, но мы теперь особое внимание будем уделять изучению иностранных языков, ибо укрепление связи из Франции, и со Швеции должно идти от познания, более совершенного знания языка, от а на втором плане будут уже взаимосвязи по компьютерной технике. Третье уже будет, вероятно, обмен делегациями. Пока мы к ним поехали, но мы уже набрали смелости и пригласили. Вначале опасаясь, что они приедут, нам нечего будет показать, но в конце нашего визита мы пришли к выводу, что нам есть что показать. Может быть, ее менше об'єктів показано. Я думаю, що ми їм покажемо ці об'єкти, інтерес, чим вони навіть нам показали. Тобто тут була і і, і гордість десь за нашу страну, десь була і гордість за наші вузи, ну і біда десь те, що ми в цьому матеріально. А ви що, що вона представляла Херсонську країну? Головне її результат, який все ж таки мусить мати таке прикладне значення і для економіки, правда, Юрію Миколайовичу, і конечно. міста і області. Кроме того, что будут студенты двигаться вперед, а как это влияет? Я знаю, что вы всегда берете участие и говорите про то, что все должно поединиться. Обязательно. Вот мечта существовала наша, действительно, совместная работа. Ведь мы долгое время в университете работали отдельно, каждый по себе. Каждая из моей атмосфера, которая, кстати, тоже беречь нужно. Это очень важно. Мы разные. Традиции. Традиции и разные вузы. И мы уважаем эти традиции. Но мы нашли пути взаимодействия, чтобы найти вот те синергетические эффекты, так называемые, которые усилят друг друга. И когда мы это делаем, бесспорно, с одной стороны мы видим э, систему образования Украины в целом, а с другой стороны, нашу область родную, нашу экономику, мы делаем все это для нее, специалистам готовим для нее. Значить, і економіку, э, ну хто делав, допустим, програму розвитку області до 2015 року. Наші вчені, всі три наші вчені ділять. А кому що делають? Це все взаємозв'язано. І действительно, ради того, щоб ми стали жити лучше ми все це дело. Я хотів би сказати, що синергетика нашої взаємодії буде полягати не в тому, що ми, коли до нас приїдуть запрошені гості, покажемо кусьну мать, і не будемо ми батька бити разом. Справа полягає саме в тому, що у нас створена така основа спілкування, яка обертає наші дружні стосунки у партнерські ділові відносини. Скажімо, ми створили у своєму університеті інформаційно-аналітичну систему, якою опікується ось Олександр Володимир, зокрема, зі своєю командою, і вона уже може легти в основу реалізації того нового проекту, над яким ми будемо працювати. Разом, тобто, ми підготували матеріальну базу, яка буде зміщуватись за рахунок нової інвестиції, безумовно. Ми підготували кадровий склад, який буде обійматися цією проблематикою. Але, на мій погляд, головне, що ми подолали психологічні бар'єри у розумінні необхідності інформатизації навчання і наукових досліджень. Ми подолали ще один психологічний дуже важливий. Бар'єр, як того і вимагає Болонська Хартія, ми з розумінням ставимось до того, що студенти повинні бути включені в процес реальних наукових досліджень. Їх практика повинна полягати не тільки в тому, що на них напише керівник підприємства або організації, де вони знаходяться, під час практик характеристику, а в тому, щоб виконати конкретні реальні наукові дослідження і оформити це у вигляді своєї випускної, тобто кваліфікаційної роботи роботи. такий досвід у нас в університеті вже є, і мене радує те, що ми почали його впроваджувати у життя саме на базі кафедри інформатики, яку очолює Олександр Володимирович. І я впевнився під час перебування у Франції, що це шлях вірний. Що тільки в такому поєднанні наукових досліджень, освітніх процесів і реальної практики можна досягти тієї самої якості це освіти, яка будет відповідати европейским стандартам. А это лучшие стандарты. Мы ехали в Францию не только для того, чтобы милуватися краевидами.